Ребята, всем привет! Сегодня такая вот рыбалочка, значит, на поплапоппер. Многие не знают такую снасть, как бы спрашивают, что за чудо. Ну, вот такой вот маленький, так скажем, поплавочек, он же поппер, да. От него идет поводочек, ну, где-то, наверное, метр. На нем маленький крючочек и опарыш. И ловить я буду маленькую уклейку. Значит, ловлю затрудняет сильный ветер. И здесь такое у меня место, не совсем удобно забрасывать. Кругом кусты, и ветер прям на меня задувает. Очень непросто. Там основной поток идет, здесь затишок, обратка. Стараюсь забросить туда на границу струи со спокойным течением и оттуда поймать маленькую уклейку. Смысл какой? Вот дергаю как поппером, создается волнение на воде, и опарыш на поводке тихонечко там оседает в толще воды. Ну, течение ему здесь не дает, конечно, быстро оседать. Ну, где-то он там тюлюпается, короче. Не совсем подходящее место ловли для данной снасти, но тем не менее, как бы. Очень сильный ветер. Уже даже удалось поймать пару рыбок. Вот такие вот уклеечки маленькие клюют. Несколько штук отпустил, вот две положил в ведро. Точнее, в ведерко. Да, место и погода такое себе для такой снасти. Блин, если было бы, ну, тихо, еще было бы интересно, как бы. А сейчас прям, ну, совсем непросто поймать. Ага, была поклевка. Блин, сорвалась. Пробовал насаживать двух опарышей, что-то не клюет. Видимо, рыбка настолько маленькая. Вон туда. Спиннинг ультралайтовый, поклевки чувствуются в руку, в принципе. Там еще вот мусор какой-то вот здесь в затяжке он загнало, блин, поплапоппер где-то в мусоре там подзастревает. Хотел в черте города порыбачить на данную снасть, но приехал. Там кругом машины стоят, народ отдыхает. Думаю, ну ладно, поедем за город. Съездил на один из любимых перекатов, так скажем. Молодой человек там разворачивал снасти. Ну, я что-то не стал, побоялся там, думаю, рыбнадзор, сейчас туда-сюда. Будут какие-то качели, нафиг это надо, короче. Подождем. Надеюсь, не сорвется. Рыбка у нас на крючке. Вот такая вот уклеечка. Данная приманка вообще была как бы изначально, насколько мне известно,
придумана для ловли красноперки. Мне доводилось ловить красноперку там в Астраханской области на попперы, на здоровущие. Ну и красноперка там огромадная. Поппер бросаешь, на плюх прям сразу же хоп, рыба подплывает и хватает как бы. Вот. А здесь вот такая вот приманка, то бишь, которая создает подергиванием волнение на воде. Рыба туда подходит, соответственно, и съедает нашу наживку. Насколько мне известно, в Сарове поплапоперы не продаются. По крайней мере, я не видел. И народ тоже у меня спрашивает, что, где, как. Короче, я заказывал где-то в интернет-магазине. Волны на воде, как бы еще тут вот. Но поплапопер, как правило, окрашены в яркие цвета для того, чтобы можно было визуально контролировать. У меня вот желтенький, есть еще, по-моему, беленький какой-то. А, там рыба сидит на крючке, но просто она настолько мала, что там в течение ее даже не особо чувствую. По-моему, в прошлом или позапрошлом году я здесь ловил уклейку, она была гораздо крупнее, нежели в этом году. Не вижу смысла экономить опарыша. Опарыши у меня остались с прошлых выходных, где я пытался на малой реке тоже половить, но там течение было настолько сильное, что вообще... ну я поймал там пару плотвичек маленьких, как бы. Ну, занятие мне показалось такое, как бы, себе. Вот, насаживаем опарыша. И делаем забросик. Вон туда. Ага. И рыбка у нас на крючке, ребят. По-моему, в прошлом году мы с ребятами в черте города ловили тоже. Они просто на поплавочные удочки. А я ловил вот на спиннинг, при помощи спиннинга. И, очевидно, у меня было больше поимок и поклевок, потому что заброс сделал я подальше от берега, нежели они своими удочками. Рыба там менее пугалась. И у меня клевало лучше. Вот. Если где-то, например, без течения по тихой воде, там, или, я не знаю, вообще было бы бросить прикормку и подманить сюда как-то рыбку, то рыбалка была бы еще интересней. Очень сильный ветер, да, как бы. Я думаю, что вам видно. Тем не менее, у меня клюет там очередная маленькая рыбка у нас на крючке. Ух, сорвалась. Даже не могу поймать крючок из-за ветра. Попал прям в воронку. Можно на данную снасть ловить любую абсолютно рыбу. Видел в интернете, ловит и карася, и все остальное. Но сами понимаете, да, как бы чехонь можно ловить. Регулировать там толщину поводка, длину поводка, размер крючка на ту или иную рыбу, которую вы будете ловить. И, пожалуйста, ради бога, считайте, та же самая поплавочная удочка, только немножечко, так скажем,
Ну, такая универсальная, то есть дальний заброс. Но размер уклейки, конечно, не особо радует. И вот еще одна уклейка. Ничего себе, моторная лодка, смотрите-ка. Народ, видимо, обкатывает, да? Просто катаются. Соскучились по моторам после зимы. Ну, вот такая вот рыбалка. Значит, смотрите, уклеечка вот поклевывает. Сейчас заменю опарыша, и мы с вами продолжим. Ловись, уклейка большая и маленькая. Так, рыбка у нас на крючке. Ну, очень мелкая уклейка, ребят. Блин, отвалилась. Уже возле берега. Вон туда. Неплохо бы при такой рыбалке иметь поляризационные очки. Они позволяют лучше видеть наш с вами поплопоппер. Ну, сами видите размер уклейки. Это просто коту насмех. Ну, давайте попробуем на жеваного опарыша. Вот туда. Спиннинг у меня, значит, фаворит, Bluebird. Была поклевка. А рыба там сидит, что ли? Что-то не пойму. Катушка Daiwa Ninja 1500А. Да, рыба у нас на крючке. Такая уже вот, ну, чуть покрупнее уклеечка клюнула. Хотел взять спиннинг помощнее, как бы, ну, он у меня в машине лежит, но сейчас не жалею, как бы, что взял более легкий. Потому что ветер сильный, как бы, и не так просто забрасывать. Смотрю, опарыши начали окукливаться уже тут. Но тем не менее, неделю в гараже пролежали. Хотел покупать, ехать, но половим этими. Давай ловись, рыбка большая и маленькая.
Прошла моторная лодка и что-то распугала, что ли, у меня тут уклейку. Давайте перезабросим. Сейчас оценим состояние нашего опарыша. Ну, можно его и заменить, наверное. На улице довольно-таки тепло. Что-то там 21-22 градуса. Но ветер, конечно. Такой попался пожирнее опарыш. Такс. Опа. Несмотря на сильный ветер, как бы удается делать относительно дальние забросы. Уклейка клюет. Да. Но в запрет, как говорится, и такой рыбке будешь рад. Кстати, ну я не знаю, там напишите в комментариях. Вот, на мой взгляд, на такую снасть, наверное, можно ловить в запрет. Поплавок, один крючок, да, но только единственное, что как бы спиннинг, а не удочка у нас. А так, по факту, один крючок и поплавок. Мне кажется, неплохая такая вот альтернатива рыбачить в нерестовый запрет. Так скажем, совсем все по правилам вроде бы. И спиннинг, и катушка у тебя, и поплавок с крючком. Ух, ничего себе, какая поклевка была мощная сейчас. Так, опарыш-то хоть на месте. Была сейчас мощная поклевка. Опарыш на месте. Давай, ловись. Вижу, как клюет, но рыбки очень маленькие. Хорошая уклейка-то, она прям дубасит. С ударом, так скажем, в руку. А вот такие вот маленькие рыбки, ну чего тут? Тем более там течение и... Блин, не взял опять тряпочку. Не совсем был уверен, что будет клевать. Оба! Машина у меня где-то там, возле домиков. Я нахожусь прям в населенном пункте. Вот клюет, прям видно, что клюет. Шнур выдуло.
размусолили нашего опарыша с вами. Сейчас поменяем. Все, один маленький опарыш. И мы в ожидании увидеть одну маленькую рыбку. Давай, оба! Давай, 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 давай. Ну такая уже покрупнее, что ли. Да? Ну вот хотя бы если бы вот такие клевали, была бы вообще тема. Вот, смотрите, какая хорошенькая уже. Это, наверное, самая... Ой! Самая крупная. Так, у нас есть кошка здесь у кумы. Рыбок отнесем кошке. Очередная уклейка, теперь маленькая. Ну, я думаю, что принцип ловли вам понятен, да? Сам поплапопер при рывке создает волнение на воде, тем самым привлекая рыбу. Рыба туда подходит, а там начинает оседать наша с вами приманка. Давай, ловись. Ну, очень мелкая рыба, вон она клюет. Ну, вот такая вот рыбалка. Чисто просто по фанчику. Опа, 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 опа. Чисто просто для души, так скажем. Если вы спиннингист, а на спиннинг ловить нельзя, поплапопер вам в помощь. Насадил пару опарышей, сейчас попробуем просто вот, как говорится, как на удочку. Ага. Смотрите, что дело-то пошло. Покрупнее.
Может, так будет даже лучше. Ну-ка, оба, смотрите. Смотрите, сразу же, оба. Можно рыбачить как на обычную удочку. Вообще без заброса. Смотрите. Ну чё, я считаю, что вообще вполне универсальная снасть поплапоппер. Хочешь в заброс, хочешь просто как удочкой рыбачь, тогда вообще без претензий от рыбинспекторов. Опачки. Видно вам? Хопа. Еще лучше даже рыбалка пошла. Опа, вот так вот. Смотрите-ка, и уклеечка покрупнее здесь, под берегом стоит. Оба, что-то ветер сменился, тут на меня прям дует. Вот прямо из-под ног. Да вообще неплохо так-то. Так, не забываем, мои дорогие, что день на рыбалке в счет жизни не идет. Опаньки. Опачки. Вот тут рыбалка началась. Что-то парши таких, это уже подготавливаюсь к окукливанию, что ли, какие-то упругие. Так, давайте несколько штучек насадим с расчетом на поклевку крупного экземпляра. Опачки. Так, ну в принципе я уже рыбалкой доволен.
все получилось, как я и задумывал. Обаньки! Давай-ка. Визуально вижу, он прям уже треплет. В поляризационных очках видно, как рыбка. Оп! Отвалилась. Нападает на опарышей там. Да. Так, ну что, давайте сейчас поймаем последнюю на сегодня уклейку. И я поеду домой. Только последняя клевать не хочет. Точнее, клюет, засекаться не хочет. Так, смотрите-ка. Последняя рыбка не хочет ловиться. Ну-ка быстро ловись давай. И домой поедем. Вот она, самая здоровущая, наверное. Последняя рыбка. Да? Смотрите, какая. Ух! Убежала. Ну все, ребята, на этом наша рыбалка подошла к концу. Вот такая вот снасть поплапоппер. Очень веселая и интересная рыбалка. Удалось поймать вон сколько уклеек. Там вон куры вон ходят, может быть, курочек покормлю. Ну или коту сейчас отнесем, точнее кошке. Все. Пока-пока. Баба!